Всем привет, меня зовут Энни Лиц, и сегодня мы будем смотреть «Потусторонних». Не лепи сиреноголового из пластилина в 3 часа ночи. Давайте посмотрим, что же это будет. Всем привет, народ, с вами Никита, и это мой личный канал. Сегодня я буду лепить, как вы думаете, кого? Я думаю, вы поняли уже кого. Это будет сиреноголовый. Я буду лепить его из пластилина. Со мной сегодня Макс, мой помощник, да, Макс? Вперед, спускайся. Он не хочет спускаться. В общем, я возьму пластилин и сделаю фигурку сиреноголового, и говорят, что это работает. Я уже один раз проверил, я слепил Билл Шифра, и он реально пришел, я слышал его голос, он что-то там... Кстати, реально, переходите на его канал и смотрите разные видосики. У него есть собственный канал, есть не собственный, где они за друзьями ведут канал. И есть еще много разных каналов от потусторонних. Переходите, ставьте лайкосики. Эти видосики очень прикольные. Я их просто обожаю. Я смотрела уже серию с Билл Шифром. Она просто клевая. Ну, давайте продолжим. Начал делать в квартире. Мне очень интересно, что же будет, если слепить сиреноголового. Я уже закупил пластилина, так что можем уже начинать. Но перед началом видоса, ребята, поставьте лайкос и напишите в комментарии, кого следующим слепить с пластилина и проверить, придет он или нет. Я думаю, там может быть Cartoon Cat, Бенди, может быть Грэнни, еще кого-то. Ну, в общем, я жду ваших комментариев. А также, если мы наберем на этом видосе 100 тысяч лайков, да, ребята, 100 тысяч лайков, то я накуплю очень много пластилина и слеплю прямо... Ребяточки, кто со мной? Давайте на счет 3 ставить лайк. 1, 2, 3. Поставили? Молодцы. Я за потусторонних, а вы за меня. Поехали дальше. Очень большую фигурку. Давайте, ребята, но это за 100 лайков. Так, смотрите, вот такой пластилин сегодня у меня есть. Я буду лепить прямо здесь. Надеюсь, этот пластилин будет лучше, потому что тот пластилин, он очень прилипал к рукам, и он крошился. Наверное, он был плохого качества. Этот вроде бы получше. Тут написано, что он не прилипает к рукам, мягкий, ну и так далее. Давайте же посмотрим. Прям супер мягкий должен быть. Давайте проверим. Не, ну да, смотрите, он прям такой... Ой, ну он прям из него лепить кайф будет. Ну хорошо, все. Давайте начинать. Сейчас я включу себе изображение сиреноголового и постараюсь максимально точно вылепить сиреноголового. Погнали. Так, народ, ну что, я уже сижу здесь. Я поставлю сейчас камеру вот сюда. И пока я буду лепить, я буду вам рассказывать, озвучивать какие-то интересные факты про сиреноголового. Возможно, повторяю какие-то новые видосы, где его засняли. Но чтобы вы не заскучали, пока я буду его лепить. Короче, ставлю вас здесь и надеюсь, что вам будет интересно. Сайренхеда описывают как тощую высокую фигуру, которая на фотографиях, как правило, стоит вдалеке, сливаясь с местностью из-за своей неподвижности, худобы и большого роста, около 12 метров. Также у него нет лица, потому что у сиреноголового нет головы как таковой вовсе. На ее месте и месте шеи находится столб, к которому приросла кожа, одним концом уходящая внутрь Сайренхеда, а второй конец заканчивается 2 рупорами, один ниже другого. От рупоров исходят длинные черные провода, которые пронизывают все с первого взгляда немощное тело чуть ли не до пояса. Руки и ноги непропорционально большие относительно туловища. Сам Сайренхед похож на мумию, он очень худой, настолько, что мумифицированная кожа цвета ржавчины покрывает в основном только верхнюю часть туловища, а ребра, таз. Ну, это уже жуткая информация о сиреноголовом. Я даже не ожидала, что у него столько описаний. Я думала, что сиреноголовый просто убийца, отрывает голову, потому что ее ищет, свою голову. А тут, оказывается, он... Я не могу выговорить это слово. Короче, как мумия.
Давайте продолжать, мне интересно, что будет дальше. Лучевые и малоберцовые кости остаются на виду, из-за чего у этого существа такие травмы неизвестно, но люди, повстречавшие его, говорят, что слышали радиопереговоры, сирену воздушной угрозы и даже голоса знакомых людей, просящих о Ну, я знаю некоторые факты о сиреноголовых. Да, он реально говорит своими сиренами. Он ест людей. Лучше не попадаться сиреноголовому на глаза. Лучше вообще его не вызывать. Потому что я смотрела один канал, где мальчик вызвал сиреноголового, и того не нашли. Нашли его ногу в течение 30 дней. Это была жопа, но его друг снимал. Короче, это был полный пипец. О, господи, был. Так что не вызывайте ни в коем случае этих чудищ. Давайте продолжим. помощи. Короче, ребята, вот я и закончил. Получился вот такой вот сиреноголовый. Вот он такой, с такими большими сиренами. Напишите в комментариях, как вам, оцените от 1 до 10. Теперь я это все уберу, оставлю его здесь, и в тот раз бил Это шифр, 200 он баллов. исчез, не знаю, возможно, сиреноголовый тоже исчезнет, для того, чтобы, я не знаю, может, он так приходит. Но, в общем, в любом случае, я оставлю его здесь, мы уйдем и посмотрим, случится вообще что-либо, или вообще ничего не случится. И, кстати, ребята, Ну, в серии с Биллом у него пропал зрачок, появился красный пластилин, ну, и он был очень жутко выглядел. Я думаю, что сиреноголовый все-таки или придет, или просто исчезнет. Или станет живым, я не знаю. Я еще это видео не смотрела, поэтому пипец как стрёмно. Дальше поехали. это просто зацените, какой халимый пластилин попался в этот раз. Он должен быть мягкий, а он вот такой просто. Просто ломается. То есть его Палочка. просто нереально было лепить. Короче, какая-то невезуха с пластилином. Но ничего, как я и говорил, если вы наберете 100 тысяч лайков, то я сразу же сделаю огромную, я даже не знаю, насколько большую, пишите вы, короче, насколько большую фигурку сделать. И кого? Могу сиреноголового. Давайте сиреноголового, прям, не знаю, вот такую сделаю. Из всяких глины, возможно, какие-то там штуки, может, пластилин для моделирования куплю. Тогда это Специально будет покрашу. статуэтка. Посмотрим, ошибет, возможно, или нет. Ну, короче, это уже будет дальше. А пока что я сейчас это все приберу и пойдем уже куда-то в другую комнату. Ну все, погнали. Не знаю, мне кажется, что, ну, как-то вообще, не знаю, может, ничего не будет, потому что, ну, до сих пор не могу поверить, что это, ну, может работать. Как-то очень странно. Давайте пока здесь побудем. Макс, вот что ты думаешь на этот счет? Он, мне кажется, думает, что где бы еды взять еще, да, Макс? Макс, если к нам придет сиреноголовый, ты будешь его бить так? Отпустите меня, отпустите. Короче, поэтому не знаю, сколько еще нужно подождать, но пока я еще не слышал даже, может там даже ничего не произошло. Ну и как пластилин может ожить или как-то что-то с ним случится, я не знаю, ребят. Возможно, как-то его образ ты создаешь, и он к этому образу притягивается, я не знаю. Но я предлагаю, может, уже пойти или сходить. Может, давай проверим комнаты здесь и слышно, что есть. Хорошо, давай проверим. Ну, тут в гардеробке и так видно, что ничего нет. Думаю, в ванной тоже никого. В ванной тоже никого. Ну и, как говорится, сирены за окном тоже нет, да? Тем более сейчас день, что как бы говорит о том, что, возможно, его и не будет. Идем посмотрим, что там. Макс, давай. Давай, спускайся, толстунчик. Ему лень. Так. Снимай. Что за хрень, ребята? Я точно оставлял его не так. Он, по-моему, он вообще ровно лежал. Ты видишь эту херню? Как будто его кто-то замочил или что? Или что? Я не понимаю, как это вообще?
Я думал, это сиреноголовый и есть, и почему тут в нем скальпель? Короче, ребят. Ребята, что это? Получается, если слепить сиреноголового с пластилина, оставить его на некоторое время. Вот это произойдет. Лучше такого не делать. Сиреноголовые — это опасное существо. Они просто могут рисковать своей жизнью, потому что снимают контент. Это пипец. Продолжаем. Это максимально странная хрень, я не знаю. Макс, это же не ты сделал, ё-моё. Ну в квартире, ребята, никого кроме нас нету, а мы были наверху. Я не понимаю, ребята, вообще не понимаю. Очень странно. Вот смотрите, в туалете тоже никого нет. Короче, ребята, я не знаю, мне кажется, нужно поставить какие-то камеры, чтобы следить за ним, потому что я не понимаю, как он может двигаться сам. Это же просто пластилин, ё-моё. Кто его передвигает? Но мне кажется, если даже поставить камеры, то 100% что поломается камера, либо залагает, либо какая-то еще хрень случится. Что такое? Опачки. Походу, кто-то притопал. Вот наша дверь, ребята. Что за хрень? Там вроде никого нету. Короче, ладно, стой здесь, я пойду посмотрю. Меня видно? Раз. С собакой. Короче, я не знаю, ребята. Мне кажется, что это, может, подписчики наши опять нашли или что. Но вроде бы... Что такое? Что за нахрен? Куда он пропал? Ты не видела? Ты его не трогала? Нет. В смысле? Я ж только вышел, он... Чё за нахрен? Ребята, остался только вот скальпель. Слышишь? Чё за хрень? Короче, ребята, я не знаю, что происходит. Я слышу звук сирены, ребят. Вот где сиреноголовый? Алло, Короче, я где? закрываю, наверное, окна, нахуй. Вдруг он Ты что-то есть, спрятался. да? Закрывайте окна, быстрее. Вот он может их легко What the fuck, поломить. просто what the fuck. Я не представляю, что будет, если это реально в 3 часа ночи сделать, потому что пока я сыку, ребята, потому что, блин, я делал пластилина белого шифра, он просто появился, начал базарить, а если в 3 часа ночи, это 100% когда хрень произойдет. Даже с бомбочкой для ванны какая-то хрень произошла. Я вообще не понимаю, что это за дата такая, ну типа, почему в такое время 3 часа ночи именно, что оно... Ты слышишь? Что в квартире? Что там за шум был? Бегите быстрее. Вроде все нормально. А что было? Это если что, пес. Короче, ребят, мне кажется, нужно заканчивать, потому что может произойти вообще какая-то дичь максимально странная. Нужно найти фигурку сиреноголового, потому что, возможно, как-то оно снесло. Чё это такое, блядь? Какого хрена? Это тот фильм включился, который нельзя смотреть в 3 часа ночи, алло. Чё? Ребята, бля, я не знаю, что происходит, почему какая-то мистика сейчас происходит. Короче, я вырубаю, я думаю, нужно точно уже заканчивать. Короче, давайте, ставьте лайкосы. Я сделаю это ровно в 3 часа ночи. Я сделаю, если будет 100 000 лайкосов, здоровенного сиреноголового. Давайте, ребята, от вас требуется всего лишь лайкосик и подписочка на этот канал. Короче, с вами был Нек. Обязательно зацените вот эти 2 видоса. Все, увидимся в следующем ролике. Ну вот, ребяточки, подошел к концу этот ролик. Ну это, конечно, полный пипец.
Я не ожидала, что сиреноголовый умеет включать телевизор, шуметь так громко. Ну, а с вами была Энни Лид. Ставьте лайкосики, подписывайтесь на канал. И в следующем видео мы посмотрим Брабил Шифра. Всем спасибо. Я не знаю, блин, я не хочу врываться. Ну ладно, пока.